Сегодня промозглый весенний вечер. На улице сырость и слякоть. Неутихающий ветер барабанит в окна затяжным дождем. Но в доме тепло и спокойно. Именно в такие минуты ощущаешь уют домашнего очага. Семья готовится ко сну, жена укладывает нашего сына спать. А сын, снова отложив часть уроков на утро, укрывается теплым пледом и с простодушной улыбкой смотрит на маму. «Спокойной ночи, Люня!» — целует жена его в лоб и поправляет плед, как будто он грудничок. «Спокойной ночи!» — отвечает сын ломающимся юношеским голосом и отворачивается к стене. Очень быстро им овладевает беззаботный сон. Этот ритуал всегда напоминает мне о моем детстве. Вернее, об одном случае. Тоже был поздний вечер. Не помню, шел дождь или нет, да и время года не осталось в памяти. Отец в спальне смотрел вечерние новости, мама укладывала нас с братом спать. Также подоткнула под нас одеяло, также поцеловала в лоб и тоже сказала нежное «Спокойной ночи». Как уютно было под ватным одеялом. Тепло и не страшно, словно в крепости. Брат очень быстро засопел, он всегда засыпал первым. Я же обычно долго ворочался, прислушиваясь к звукам телевизора. Но скоро у родителей погас свет, и стало тихо. Не помню, почему я еще долго не мог уснуть. То ли непонятные шорохи тревожили мое воображение, то ли беззаботно спавший брат вызывал беспричинную зависть. Но сон не шел. Вроде уже и настораживающие скрипы прошли, и брат перестал сопеть, и глаза начали слепаться. Но внезапно мною овладело непонятное чувство жалости. Под теплым одеялом в уютной кровати очень сильно стало жалко маму. По щекам потекли слезы. Редкий волнующий приступ овладел мной. Беспричинно ощутил я, что она беспомощна. Стало жаль женщину, которая своим дыханием согревала наши с братом пальчики, когда мы приходили с мороза, которая, отругав за проделки, кормила нас вкусными, наваристыми борщами, укутала одеялом перед сном. Мне стало жаль ту, которая не давала нас в обиду, любила нас. Слезы душили меня. Пытаясь совладать с собой, я набирал в легкие побольше воздуха, но тихо не выходило, и я часто всхлипывал. Видимо, моя тревога разбудила родителей. В комнату вошел отец. Узнав причину беспокойства, он хмыкнул и сказал: «Ничего с мамой не случилось, она спит. Ты тоже засыпай». Постояв у кровати, он ушел в спальню. Через некоторое время ко мне подошла мамочка. «Ну что случилось?» — спросила она, коснувшись губами моего лба. «Тебя жалко», — давясь слезами, ответил я. «Что же ты? Вот она я, рядышком, со мной все хорошо». Пододвинув брата, она легла с края. «Не плачь, я с тобой. Здесь», — прошептала мама и обняла. Долго ли гладила она меня по голове, но только так я успокоился и уснул. Был ли утром разговор о случившемся, уже не скажу, да и мама не помнит той ночи. Через много лет я рассказал ей о том случае, она только улыбнулась и отрицательно покачала головой. Но во мне остались эти воспоминания, и само чувство острой жалости нет-нет, да и нахлынет. И опять в горле ком. Только не придет она меня успокоить. Родители давно в разводе, наш дом продан, мама живет у брата далеко от меня. Вот и мой малыш сопит, чему-то улыбается во сне. Дай тебе Бог удачи, сын. Пусть минуют хвори и напасти. Счастье тебе, ведь детский век недолг. Пусть останутся теплым воспоминанием наши родительские поцелуи на ночь. Храни их, не смывай безразличием и черствостью, пронеси через долгую жизнь и сохрани.
как сохранил я память о поцелуях на ночь женщины, которую до сих пор люблю, потому что до сих пор мне жалко маму.